Ой, привет. Маленький мой. Что? Маленький. Бебик, помнишь, я таскал тебя так? Идешь. Привет. Как дела? Ой, не бойся. Что ты боишься так? Нашли тебя тут. Здрасте. Вот я тебя сказал. Что-то важное, нет? Соник, здорово. Здрасте. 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 Целуешься? Не целуешься. Что ты уселась там? А теперь там спит. Какой? Да, а живот любишь, когда чухают? Любишь, когда чухают живот? Или не любишь? На. Недостаточно я тебя почухал. Недостаточно. Она покусает, наверное, да, если так сделать? Она еще не проснулась. Закрыли тебя. Закрыли. Что ты прячешься? Не спрячешься от меня. Я знаю, как выдавливать маленьких кошечек, которые непослушные. Что ты? Смотри меня, грызь. Кого ты грызешь? Яша, ты сейчас разозлишься. Яша, слишком маленькая. Так, ребята, уйди, Яша, уйди. Что вы все подходите? Я хочу иди. Иди. Иди, шесть. Грызи меня. Что, погрызешь? Погрызешь? Не погрызешь? Я тоже так могу.
врешті. Що теж попробувати? Поклопати, друзі, поклопати. Ні. Блін, я ж було так діло. Що, ти покусаєш себе? Та Яша, ти сам став і сам так. Иди, забей. Сидеть. Сидеть. А лежать помнишь? Помнишь. Молодец. Всё. Ой. Всю жизнь бежал. И не он один. Молодец. Молодец. Отдай. Он должен понимать же. Сидеть. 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 Молодец. Молодец. Молодец, макаров. Макать морду, макать морду. Все, грузи. Опа. Все. Ну, иди. Иди-ка. Взять камеру. Можешь попробовать.